Ну то, что в Португалии вино дешевле воды, это неправда. Вот смотрите, вот вода стоит 0,77, да? Это, кстати, Роналдиньо, футболист. Но она что столько стоит, потому что он лично каждую бутылку пробует перед тем, как ее разлить в бутылку. Поэтому 0,77. А сейчас я покажу, сколько вино стоит. А это вино. Ну для чистоты эксперимента. там же что же? Ну, в стеклянной бутылке оно дороже, потому что за стекло еще надо платить. А вот не в стеклянной получается 0,89 за литр. Вот вино. Есть еще такое подороже за евро 79. Хотя стоп, получается, что если литр 0,89, а там... А там же... А, ну да, там полтора литра. Короче, получается, что вино все-таки дороже, видите? за 90 евроцентов литр вина, а там полтора литра воды за 77 центов. Еще и Рональдин я ее лично пробовал. Поэтому, ну а в стекле, конечно, дорогое вино. Вот видите, это вот евро 60 за бутылку. Это вот еще дороже евро 80. Есть вообще по 2 евро за бутылку. Видите, красно Ну, вот чуть дешевле. Не, ну есть вообще даже за 2,50. Это дверки, да, видите. Ну а для истинных ценителей вообще вот 3,50. Короче, как видите, цены на вино гораздо выше. Вот, допустим, в бутылке, вот посмотрите какие цены. 2,09. Евро 99. Евро 69. Поэтому пить воду намного дешевле, полезнее, поэтому пейте воду чистую, минеральную, желательно ту, которую Равнордии я сам лично пробовал. А билеты заказывайте на сайте РубиКом.